Итак, всем привет, с вами Витя, и сегодня я научил вас делать камины. Для этого нам понадобится вырыть ямку, длину в 3 блока, поставить липкий поршень, здесь надо адский камень. Так, где он у нас? Вот он. Это все мне пригодится, кроме печеньки. Ставим адский камень и обделываем все аркой из кирпичей, потому что, по-моему, они самые огнестойкие. Здесь вставляем калитку для красоты. Сделаем здесь вот так вот блоки и вот так вот. Здесь нам понадобится рычаг, чтобы активировать, чтобы камин загорался и потухал. Проводим редстоун. Здесь мы редстоун не можем провести пока что. Здесь нужно поставить раздатчик и в него заправить фаербол, если таковые имеются. Я думаю, даже одного стака или полстака, я думаю, вам очень надолго хватит. Все, теперь мы не можем здесь провести редстоун, но надо это сделать, и мы ставим блок, нажимаем по нему, все, редстоун провелся. Разбиваем этот блок. Также надо здесь поставить на редстоун факел. Этого мы тоже сделать не можем, и мы ставим здесь редстоун, берем в руки факел и нажимаем по редстоуну. Все, отлично. По-моему, все работает. Давайте проверим. Так, загорается, потухает. Загорается, потухает. Всем спасибо за внимание. С вами был Витя. Всем пока.